Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що в наші дні на планеті існує понад 450 мільйонів людей, які страждають психічними захворюваннями. А в західних країнах кожна сьома людина є або параноїком, або схильна до депресії і алкоголізму. Задля скорочення поширеності депресивних розладів, шизофренії, хвороби Альцгеймера, наркотичної залежності, епілепсії, розумової відсталості з ініціативи Всесвітньої Федерації психічного здоров'я, ось вже понад 20 років відзначається всесвітній день психічного здоров'я, аби усі звернули увагу на цю проблему. Ми психіатри, ми врачі психіатри, які лечать болезнь. Болезні у нас обширні, то тобто від дітства з трьох років, то тобто є психічного розвитку, Развития. и чаще всего у нас встречаются задержки речевого развития, так нарушения речевого развития, то есть не типа, выговаривают какие-то буквы, слоги, несколько звуков, и до там, умственное отставание, различные поражения ЦНС, центральной нервной системы, тревожности очень много, это тоже мы лечим взрослых очень много и неврозоподобных состояний, и, ну, естественно, в, сам, самих болезней, шизофрении, эпилепсии, умственной отсталости той же. Вот. Если среди всех других проблем, психологические проблемы, вот куда-нибудь на какое-то место поставить, куда бы вы лично вы поставили бы Проблемы психики. Психика в пятерку входит самых таких распространенных. И с последними годами, то есть вот последние несколько, эти два года, когда у нас такая нестабильность в стране, то оно увеличивается. Вообще по прогнозам ВОЗ до 2020 года войдет даже в тройку самых распространенных заболеваний, которые приводят и к инвалидизации, и которые приводят к потере трудоспособности. И, соответственно, если это с детского возраста, то есть даже эта трудоспособность нету возможности к обучению необучаемые детки становятся, то есть навыки и профессиональные, и трудовые они не могут Брісті зростанню захворюваності сприяють інформаційні перевантаження, політичні економічні катаклізми в країні. А провісниками захворювань є стреси. Стреси стали складовою частиною життя сучасної людини. Зміни в житті політичному, економічному, негаразди на роботі та й просто поїздка в громадському транспорті може призвести до стресів. А вони в свою чергу до депресії та психічних розладів. Какие психологические э, или психические проблемы чаще стали встречаться у детей? Гиперактивность, э, дефицит внимания. Вот, ну, наверное, это из-за современной жизни, темпа жизни. То есть родители больше заняты и работой, потому что все-таки социально сейчас очень тяжело жить и финансово. И также появилось много техники, гаджетов, как это сейчас модно называть, да, то есть планшеты, телефоны, компьютера. То есть проще ребенку дать что-то, чтобы он игрался и сам себя занимал, чем провести активно там некоторое время короткое с ребенком, да, тоже сказку почитать, рассказать стишок, чтобы ребенок выучил, пойти с ним погулять. Вот, поэтому вот такие проблемы очень сейчас частые. И, естественно, если они у маленького ребенка, 5-6-7 лет, во взрослом, в подростковом, во взрослом возрасте, она тоже сказывается, потому что более неврозные, тревожные, неусидчивые дети, они не могут сосредоточить внимание они плохо учатся они не хотят и не могут часто воспринимать новые навыки то есть они в социуме ну, скажем так ну, не такие как все да то есть они мешают они требуют внимания вот такие вот детки очень много их сейчас Психічне здоров'я дитини напряму залежить від соціально-психологічного клімату в родині. Пам'ятаємо, що батьки можуть зробити психічно хворою цілком здорову дитину і максимально соціалізувати психічно хвору. Саме відповідальне батьківство на перших роках життя дитини може визначити її подальший психічний стан. Понимаете, как врач рекомендует, врач э, рекомендует лечение, коррекционные какие-то моменты, то есть те же встречи с психологом работа, э, социальные какие-то моменты. Но для того, чтобы помочь у нас в нашем деле, надо еще работа в семье и активная работа. А так как с детства внимание ребенку уделялось некачественно то ну, от нас это не зависит. То есть то, что мы со своей стороны можем сделать, мы делаем. А вот со стороны семьи очень часто идет, ну, скажем так, пассивность, что очень, конечно, огорчает. Какой минимум требований к родителям, дабы они не вырастили психически нездорового человека? Мне кажется, минимум должен быть, чтобы какие-то социальные стандарты, социальные нормы минимальные привить ребенку, вести социально правильный образ жизни. То есть ну, бывает такое, приходят с социальной службы, вот приводят деток, когда родители и алкоголики, и наркоманы и социально небезопасную жизнь ведут, когда детки ночуют летом под лавочками и под ну, на детских площадках. Вот, я думаю так. А можно ли каким-то образом человека, ребенка с психическими заболеваниями социализировать настолько, чтобы он, ну, жил в обществе не просто не мешая, даже какую-то принося пользу обществу? где там? по крайней мере где-то может быть работал как-то вы знаете у нас наш наша задача моя вот как врача Основная задача социализировать ребенка. То есть, я настаиваю у, для родителей, у которых детки больны психическими болезнями, что ребенок должен и уметь и знать, что такое социум. То есть, даже простые социальные навычки: одеться, покушать, умыться, приготовить, покушать, там, сходить в туалет, пойти в магазин, купить себе еды, даже иногда приготовить. Некоторые детки умеют это. Потому что рано или поздно

как, как, и все люди могут умереть, и ребенку, который уже потом будет взрослым, надо будет оставаться сам, самим собой. То есть не у всех есть возможность, чтобы кто-то за ними присматривал. Вот. Многие дети э, у нас э, находятся в специальных школах, где с больными психически детками умеют работать и обучать их. И очень многие из них потом в специальных техникумах, колледжах учатся. Тоже у нас такие есть в области, где они э, потом обучаются определенно профессиям, которые позволяют им в будущем зарабатывать деньги. Не столько дает болезнь этот прогноз, сколько дает семья. Вот у нас есть родители, которые настолько выкладываются с детками своими, что по ним, вот доходя, скажем так, до 18 лет, до взрослого возраста, когда я передаю своих деток взрослому психиатру, по них практически незаметно, что они больные. Спільними зусиллями лікарів, психологів, держави і головне батьків ми можемо змінити ситуацію на краще, навчити дитину вирішувати свої психологічні проблеми, не заганяючи себе у глухий кут, опиратися стресом, а не накопичувати їх у собі, опиратися хворобам. І сумна статистика високорозвинених країн нас не торкнеться. Саме на цьому наголошують психологи, педагоги і психіатри. І саме на цьому і ми робимо наго. голос.